Вот в чем вся разница между Прежде... мужчинами и женщинами. Вы сейчас отстаиваете свою точку зрения. вам было? Очень хорошо. в теперь, я... Есть красивые вопросы, есть маленькие. Смотрите, сейчас говорится о ваш территориальной ваш... целостности это, нашей это страны. Ваш, Понимаете? Мы наступил враг, ромно, от я... которого я мы спал... должны Что избавиться. ты мне говоришь? То, что Понимаете? я знаю. Ну, если знаете, И стоп... так просто Подожди. это сейчас, это, это сейчас, поймите, не актуально я вообще. Это настолько... И эту кучу... сходите а туда, актив, активная его... группа. что вам сказали? Решается сейчас, ну, на, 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 что на... мы вам Ничего. можем сказать, гражданские Мы, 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 вам, мы, мы, ну, поддерживать вас, ну, вы поддерживаете, На сессию мы примем решение, как саботаж сообщить Кив, если комитет по саботажу, потому что мы находимся в приграничной зоне, в зоне боевых действий. Значит, пограничники без воды, без света находятся, без питания нормального. Они тут прячутся, какие-то, решают свои вопросы, два клоуна. Это. Не и желез. А Ты смотри, она а за дураком сидит. Видите ли, что это самое. И он не подавал заявление, и никто не голосовал, и, короче, все дурни тут сидят, получается. Поэтому я извиняюсь, я вышел, чтобы сделать объявление, что неявка на сессию сегодня депутатов будет расценена как саботаж, поскольку мы находимся в зоне боевых действий. Вот 20 километров туда российские войска, как у стоят, и 20 туда, вы знаете, да? Кто их приглашал, и люди не живут имени Сидуня Гламединовича Николаева. А наши там мерзнут. сегодня я должен передать, свой пункт передаю нашим солдатам туда, на этот самый, на арбатную стрелку. Потому что они мерзнут, а эти живут в тепличных условиях. Я хотел сказать, не знаю, сколько там человек уже пришло. Видите, даже если, если будет 17, все равно сессию будем открывать и будем проводить. А те считать, как Серьезное мероприятие сегодня, это не просто так, это сессия районного совета. И я попросила бы вас, чтобы мы начали сессию так, как это положено. Вот, чтобы был председатель, чтобы был секретарь, у нас, у нас масса людей слушает, пришли сегодня в зал. Давайте начнем серьезную, интеллигентную работу. Я предлагаю так. Предлагаю сегодня сейчас выбрать председателя, выбрать сейчас секретаря и начать сессию. Счетный, счетный, да, куда, счетная куда? комиссия, что у нас выбрана. У нас же сессия что? не закрыта. Ну, и ну, секретарий у нас это? выбран. Давайте сейчас выберем председателя, кто будет серьезно вести выливаешь? сегодня. Это, это сегодня серьезная сессия. Очень ответственная сессия. И поэтому вы давайте вы выберем вы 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 председателя. Да, да, да. Да есть, же же Косова, Косова, Косова Виктора, Виктора Анатольевича. Виктор Анатольевича выбрать Виктора пред Вы вот. Вы вот пример, я, я в принципе в счетной комиссии. Председатель. Поступило, поступило, поступило предложение не выбрать председателя мужчин мужчин Косова Виктора Над то ли я Ильича. Ну тут сложно, мы ну, много людей, ну хотели бы, ну, чтобы депутаты райсовета так сели, чтобы было всех видно, ну, видно, потому что я, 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 ну, я считаю, что очень сложно. А нельзя вот так вот сгруппироваться все, очень рядом. Депутаты райсовета сели в центральный ряд, ну ряд, а? Сыть, телеслава, люди, которые...

Спор все. вопрос. Депутатам вопрос. Кто за то, чтобы головующий на сессии сегодня был после Виктора Анатольевич? подожди. Кто за то? кто за то, чтобы освободить от за... председателя Резника Александра Владимировича? Ну, считайте. Так, ну, считай. кто, кто за? Кто, кто за? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, девятнадцать, 20. Двадцать. Двадцать. Вы не будете голосовать? Вы не будете голосовать? Ну, они или Кто воздержался? Кто против? Кто... кто против? <?PIANE2> против нет. Выдержался один. Против нет. Вопрос. У нас отсутствует Да, он уже за то, чтобы председателем сегодня, так как у нас председателя по факту нету, кто за то, чтобы забрать председателем Утелем Косова Виктора... Боль не лечатся. Считайте хорошо. хорошо. Хорошо считаем. Вы, вы за да, этого, Виктор Раз, Да. Собственно, для любимого. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать обратно. Себя посчитал. Вы за 21 или 21. 21. 21. 21. 21. 21. Кто против? Кто воздержался? Один воздержался. 21 за и один 21. Все, значит, по косву Виктора Тольевича мою слово. Витя, все остается. Уважаемые коллеги, продолжаем работу сессии. Давайте поскольку есть председательство, да. давайте будем соблюдать да, просто, да, и правы, и порядок да. и дисциплину. А а давайте как-то так, в рабочем порядке. Если все, у кого будут какие-то вопросы, все, все будет предоставлено слово для мнения, для обмена мнениями. Поэтому давайте не накидать обстановку. Обыкновенная рабочая сессия. Но видите, за 8 лет впервые поменялся состав президиума. То сидели двое, которые привыкли, а тут сидит один, который вроде бы как самый не напрашивается. Значит, продолжаем работу. Вы помните, вы на прошлом заседании было принято такое решение предоставить возможность регламентной комиссии, Мандат. мандатной комиссии изучить вопросы, связанные с теми заявлениями, которые звучали на предыдущей сессии, которая была 6 марта. Значит, регламентная комиссия плодотворно поработала по этому вопросу. И с вашего позволения мы предоставим слово Гетману Станиславу Александровичу. Он детально, так сказать, провели хронометраж по каждой минуте, по каждой секунде, по каждому слову, по каждому жесту. Благо, что эти все, э, так сказать, все мероприятия записывались на э, видеокамеру и было выложено в визит. Пожалуйста. Уважаемые приглашенные уважаемые депутаты, уважаемые председатели. Значит, протокол номер 20, 21. Заседание Постоянной комиссии модно испытаний депутатской деятельности, этики, законности и правопорядка. Генетические районы Рады 6-го, 6-го На это Раде участвовал Гетман Станислав Рисов, Воронцов и Лукомский. Председатель Гетман, Воронцов секретарь, член комиссии Лукомский. Запрошивались представники депутатского корпуса, телевидения, и представители представителі массовой информации. Порядок дереві. Я вам говорив. Протокол взял, я извиняюсь. звільняю. Виставку. Задаруючи депутата районної ради розглядати питання щодо відповідності рішення. 48 Я -е... пішов помовчати. 48-ї -е... 48 -е... 48 -е 6-го спитня Геннії районної ради від... 06 березня 2014 року номер 606 про складання повноважень голови районної ради Резнікова Олександра Левіча законодавців. Встановлено 6 березня 2014 року на першому засіданні 48-ї сесії районної ради було прийнято рішення номер 606 про складання повноважень голови районної ради Резнікова. 14 березня 2014 року. На другому засіданні 48-ї сесії районна рада, голову Черезінков, посилуючись на пункт 4 статті 55 закону України про місцеве самоврядування України, а саме своїй діяльності, голова Ради, підзвітної ради та може бути звільнений з посади ради, якщо на його звільнення проголосувало не менше як 2 третіх депутатів від загального складу ради, шляхом таємного голосування. Питання про звільнення голови ради може бути внесено на розгляд ради на вимогу не менше як 3 депутатів від загального складу Ради. Які здесь були ошибки. Ну, по-перше, не було письменного заявлення. Це раз. Після письменного заявлення депутатів, це мінімум 14 депутатів. должны были рассмотреть наша мандатная комиссия и принять решение. Этого было не, не сделано. То есть решили вдвоем провести сессию и на, провели сессию, чтобы вы знали. На свое, говорится, усмотрение и как хотелось. Так, заявил, что до проследу питания про складание полноважения глава районной рады Резников был, был порушен закон и запропонувал депутату рады. То есть он имел право на той же сессии себя Знять полномочия і поставить. Це запрещено законом. Я вам прочитав тут. Уже. Так, про внесення надійного рішення складу районної ради від 6 березня 2004 року про складання повноважень голови районної ради різні кордо. Розглядаючи та вивчаючи відповідні матеріали, відеозапис першого засідання 48-ї сесії гнівної районної ради, записи ведення протоколу першого засідання. По, по каждому э, э, слову мы протоколы изучали, то есть уже здесь не было такого, чтобы мы не делали. Мы изучили телевидение, вот оно стоит, если кто хочет, мы можем показать. Мы протоколы проверили, вот и до. Даже высказывали, я сейчас зачитаю, даже высказываю. Так. Так, ну вот это все я записал. Дальше вам. Ага, вот она. Відповідно, до пункту 5.2. Регламенту роботи районної ради 6 го за тежне рішення 2-ї сесії районної ради 6 го скликання. Це було виставлено, внимательно слушайте. Порядок денний про звернення депутатського Кагінічської районної ради, про складання повноважень заступника голови районної ради, про складання повноважень голови районної ради, про обрання голови районної ради, про обрання заступника голови э, э, ради. Про... При обговорении питания о складании полноважений головы районной рады протокол зафиксировал такие наступные. Я цитирую. Резников, вопросы ко мне. Чехашин, почему вы уходите? Ответ, Резник, я хочу, ухожу, одной... я ухожу по одной причине, что, что я, мы беседовали со всеми депутатами, а так далее. Все депутаты высказались за то, чтобы председатель районного совета был Ситюмен Нурдинович. Поскольку я слышал мнение депутата, я, значит, обратился с заявлением, со срочным положением. То есть он пошел на базар, ему на базаре сказали, и он принял решение. То есть все нарушение, где, где не глянешь, везде нарушение закона. Кистячок. Правильно, чтобы не выгнали, заявление написал. Резников, вот смеется. Ну, то есть я вам э, расклад, вот иду, дальше Значит, сейчас, говорит дальше Резников, должны мы утвердить протокол. После голосування, бульба, протокол. Хто за, щоб утвердити протокол, прошу проголосувати. Тобто утвердили протокол, все як положено. Все по закону, як і не Единственное, Єдине, хочу депутатов поблагодарити за внимание, поддержку. Про що також свідчить відеозапис, перше засідання 48-му, як вибачається, ви глава районної ради, звернувся до, з заявою до депутатів району раз з, з, подя, за подяку по, это, ради. У порядку пункта 5 статті 55 закону України про місцеве самоврядування, а саме повноваження голови районної ради у місту ради також вважаються достроково припиненими без припинення повноважень депутатської ради. Это 50, пункт 5, 55. Це звернення за особистою заявою до звернення було депутатом. За особистою я, що я вкажу всі це відділять. Так, все. Так, Крім зазначено, що дана норма не, не вимагає письменної заяву голови ради. Відповідно пункту 8.2 регламенту роботи районної ради, 6 скликання, рішення про обрання та звільнення голови районної ради приймається таємним голосуванням. В порядку, хоча таємне голосування не обов'язково було, можна було підняти руки і проголосувати все. Самое это. То он сам заявил, да. да. и он вы понимаете, еще депутаты же, депутаты, потом протокол о снятии проголосовали 28 человек. То есть они подтвердили о снятии э, скидания полноважных Вот что вы будете делать. <coughs> так, в порядку 8 статьи 8.7 регламента работы районной рады, 6, для проведения тайного голосования Визначали результати сесії відкритим голосуванням брали лічне, это, лічну комісію, яка провела процедуру голосування. Результати таємного голосування оформили протоколом. Все це є, все в налічі, в якому відобразило, що за дострокове складання голови ради різні проголосували 21 депутат. Далі протоколом лічних комісії було затверджено депутатами. І на підставі чого. Розгляд сесії було винесено проєкт рішення про складання повноважень. Тобто проєкт рішення є, щоб ви знали про складання повноважень. Ані е, протокол підписали рішення, а на себе не підписали, щоб ви немножечко зрозуміли суді. Висновок, при, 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 приймаючи до уваги, вище, на, на, вище введено, комісія вважає що рішення 48-ї сесії 6 скликання Геннії районної ради від 6 березня 2014 року номер 606 про складання повноважень голови районної ради Резніка відповідає нормам закону України про місцеве самоврядування України та регламенту роботи районної ради. Рекомендація комісії продовжити засідання 48 сесії. Переобрати голову на чергове засідання сесії і розглядати питання до порядку денного при обранні нового голови Рейра. У мене все. тепер питання, Станіслав Бо... Олександрович. Я вам зачитав все подробно. Я нічого не укрывал, нічого не таю. Та... Я, Александр Владимирович, все. Я готов, сколько понял, документы судебши, судейшая, правда. Объясняю, объясняю, объясняю. Об Уважаемые депутаты. Я встречался с Александром Владимировичем позавчера и сказал, одно спасение решение суда, ухвала. до настоящего времени ухвалы нету. Все. Сессия продолжается по закону. Пожалуйста. Пожалуйста. А, быстро, да? Сейчас. Вопрос, вопрос Еще вопрос. вопрос если вопрос. можно, техническая возможность показать. Да. Видеозапись. Видеозапись, где он сложил полномочия. Пусть все. Пускай не все, чтобы он отказывается. Поэтому, если можно...

Я не понимаю некоторых депутатов, которые сегодня не прибыли на сессию. Вы поймите правильно. Во-первых, сессию 35 человек принимали и хотели выслушать мой, доклад полностью, как я проведу проверку. До настоящего никто не прибыл. То есть проигнорировали. То есть они фактически, я извиняюсь, игнорируют не только нас, как депутатов, это, они из своих избирателей подставляют за то, что, понимаете, как говорится, парочка руководит, и все. Но не народ руководит. Я считаю, депутатам надо к этому вопросу очень серьезно подойти и Гассия решить 20, все вопросы, и допросить, да, опросить данных депутатов в масс почему они не прибыли. В газету, список, да? в газету «Список», чтобы знали, как в следующий раз прибыть. Не хотите работать с общественностью для народа, нечего здесь сидеть в зале. То, Спасибо за внимание. Уважаемые депутаты, Микита и Статьяна Дмитриевна, потому что я вижу, что очень много посторонних людей в зале, которых, может быть, меня не знают. Хочу сказать, что я по жизни никогда не, не играю. Я э, имею свою гражданскую позицию. Я тоже сегодня возмущена, как и возмущена была и в прошлый раз, почему не было 12 человек, так возмущена и сегодня. Почему не все пришли сегодня на сессию. Потому что и это решается судьба генического района. Я думаю, что сейчас мы услышали с вами справку, которая была зачитана мандатной комиссией. Все то, что было сказано, абсолютно было правда. Надо Александру Владимировичу, я, наверное, сегодня еще выступаю потому, что я и сама рекомендовала Александра Владимировича на должность председателя районного совета. Я считаю, что нам, руководителям, надо набираться мужества и уходить в отставку, когда это надо. Не просто он, я задавала Александру Владимировичу вопрос, вы хотите работать? Он бы доработал свою каденцию до конца. Он сказал да. Он бы доработал свою каденцию до конца. Депутатский корпус доработал бы до конца. А прошли бы выборы после выборов президента нашей страны 25 мая. И тогда было бы понятно, будут все равно законы. И понятно, что мы выполняем свою миссию еще 2-3 месяца. Но за нами стоит граждане Генического района. Я в прошлое воскресенье ехала с мужем с арбатской стрелки. Я когда увидела БТР, мне стало страшно. Мне стало страшно от того, что на нашей мирной территории Херсонской области БТР. Мне стало страшно от того, что это единственная рекреационная зона нашего курортного бизнеса, от которого зависит абсолютно каждый гражданин города Геническа. Кто-то занимается курортным бизнесом, кто-то занимается шофер, таксист, кто-то парикмахер, кто-то на рынке. Какая разница? еще мне было страшно от того, что у нас нет в геническом районе власти. Вот приехали, мы же ведь не знаем, как бы распорядилась судьба. Что бы было в воскресенье, как кто бы занял арабатскую стрелку. Подождите, а как представлять, кто представит? Приехал один, второй, третий, главы администрации нет, председателя районного совета нет. Я еще раз хочу сделать акцент. Александру Владимировичу надо набраться смелости, не идти ни в какой суд. Все факты говорят, и я была на этой сессии, что это его было волеизъявление, не депутатов, ни один из депутатов, я не знаю, может кто-то и предлагал ему уйти, я не знаю, чтобы именно конкретно он сложил, как он ссылается на депутатов, но это было волеизъявление взрослого, сформировавшегося человека. Поэтому я считаю, что сегодня и быть не может о том, что человек будет затягивание времени. Нельзя сегодня затягивать времени. Мы должны работать в генический район. Сегодня должны мы любить свой, своих геничан. Мы должны сегодня сделать все, чтобы в геническом районе было хорошо. А как же, если нет власти? Любая власть сегодня на нашей сессии. Мы однозначно должны выбрать председателя районного совета. Мы должны подумать о людях, работающих в этом аппарате. Они однозначно зависимы от председателя районного совета. Они боятся кому-то сказать, это их должности. Но мы должны уйти. Я возмущена, что ни одного директора школы из пяти нету в зале. Понимаете? Про... Нельзя это... А, извините, пожалуйста, один. Я вторая. Нельзя так поступать, понимаете? Есть... Мы живем в стране не на территории, а живем в стране. Каждый из нас должен иметь гражданскую позицию. Не бояться, не говорить, сегодня тебе выгодно, а завтра тебе не выгодно. Вот как мы думаем, так мы должны поступать. И я считаю, что мы сегодня должны выбрать председателя районного совета, который будет любить Генищевск. Понимаете, нам не надо ничего делать, надо только любить и сделать во благо людей Геническа, во благо нашего района, жителей города, все так, чтобы наш генечис был не хуже Скадовска, не хуже Кирилловки. А если он не будет хуже, к нам приедет вся Украина. Это наши с вами деньги. Это уголь наших стариков, которые живут по Кирово. Это Счастливцево, это Стрелковая. Мы должны с вами однозначно иметь гражданскую позицию, сегодня выбрать председателя районного совета, и чтобы управление однозначно районом было. И второе. У нас, я думаю, что э, сегодняшний премьер-министр Яцинью Карсени сказал, двухнедельный срок назначить главу администрации. Я удивляюсь, неужели генически нет людей, которые могли бы занять этот пост главы администрации и делать тоже во благо народа? И, это тоже непонятно. Но хотя бы то, что мы, мы не можем сегодня, у нас нет с вами перерывки выбрать районного государственной администрации главу, но то, что выбрать председателя районного совета, мы сегодня с вами обязаны. Спасибо.